Видел тебя в хронике прошлогоднего кубка. Правда, не понял ничего, там по-испански было. Польщен, что ты меня знаешь, амиго. Кстати, ты уже участвовал в кругосветных ралли? Си? Ой, не, в первый раз. Я тоже в первый раз. Нас с тобой ждут новые приключения. Будем вместе смеяться и плакать, и танцевать. О как? Нет, танцевать отдельно. Разумеется. До встречи в небесах, амиго.